Бас с приятелями предлагают оплатить наш заказ. Они сказали, что все занесли на их счет. Такие любезные. Seabass said that. Это Бас сказал? Ну, если тот парень That guy at the table over there is Бас, Seabass. то да. All right. Ну ладно, раз уж ему захотелось. Put these on there too. И этот тоже внесите. Ладно.